Його понівечили снаряди сильно. Частина цього будинку на північній Салтівці просто знищена полум'ям із усім тим, що було у квартирах людей: Замість палер, обвуглені стіни, замість речей, гори, попелу, величезні дірки у багатотонних перекриттях пошкоджень тут більш ніж достатньо. Більшість мешканців покинули свої домівки, залишились одиниці Найстікіші. В шестом подъезде залили первую плиту перекрытия, а также приступили к кирпичной кладке несущих стен. В ближайшее время планируем перекрывать плитами перекрытия. В пятом подъезде получили конструктивные чертежи на демонтаж несущих конструкций. Сейчас занимаемся демонтажом, а также уборкой мусора. В ближайшее время займемся заливкой плит перекрытия и возведением кирпичных стен. Работы все выполняем согласно графика, а также согласно проектным решениям. В горевших квартирах производим на данный момент демонтаж внутренних стен в И также по пятому подъезду много работы по демонтажу несущих стен и конструкций. На данном подъезде необходимо будет убрать 5 плит перекрытия, а также 6 несущих стен, то есть диафраг жесткости. Сложность в опасности работ. Прежде чем приступить к этим работам, необходимо все тщательно исследовать, укрепить все стойками, также ригелями. Мы справимся с этой задачей. Игорь Бескровный, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко и Юрий Бабикин. Новини Харків.